Нельзя шпионить за ребенком, а то научишь на свою голову, да, потом и можешь обвести, точнее, да. по годам. Алексей, представляет, какой... Я ебу, блядь. Я ебу, блядь. Ну, то есть реально там практически все поели. Ну, да, они молодцы, они приготовили, то есть офигеть! Блядь, пиздец! Опять, ёбаный в рот! Авария, нахуй, и мне въебал. Что там, который страдает аутизмом, это...
Стоп, мама, все, авария. Не мы, правда, подожди, сейчас там едем. Нет. Сейчас у него новая. Мы с ним ездили, еще Шадрин тогда работал. Опаньки! предоставлять в рамках государственной отчетности перед Росрыболовством, перед пограничной службой России. То есть, по сути, не все эти документы можно было получить из-за Она не в себе, молодой человек, она уезжает. Ну, номер мой запишите. А? Номер мой запишите, ГАИ. Майя одна-то будет на даче. Может, дедушка приедет. Хорошо бы приехала. Ой, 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 ой. Пионерский барабан. А при чем здесь? Что там же вот все время выбирали.
что сделал, блядь, долбоёб нахуй? Куда ты? Бам-бам-бам, блядь. Офигеть. Блять, пиздец! Опять, ёбаный в рот! Авария, нахуй, и мне въебал. Нельзя шпионить за ребенком, а то научишь на свою голову, да, потом и можешь вести точнее, да. по годам. Алексей, представляет, какой... Я ебу, блядь. Я ебу, блядь. Ну, то есть реально мы там практически все поели. Ну, да, они молодцы, они приготовили, то есть...
Стой, стой, стой! Он крокодил!